Самокат, велосипед. Коля, забери велосипед свой. Намочит. Подожди, не лей, говорю. Я тебе объясняю, что сюда надо средства еще добавить. А ты сейчас все страшно. Вот, там он мне положил. Нормально она смывает. Ой, пойди, пойди. 10 кис и 300 комаров, которые жрут тебя в этот момент. Смотрите, какой паук! Смотрите, какой паук! Компот допивай. Даже компот не допили. Не рекомендую! Не рекомендуем. Не рекомендую! Не рекомендую!
Обратите внимание на левую руку одного и второго. Отличительный признак. Вот это вот левая рука, которая в одной жрешь, а вторая торчит.
глаза, чуть не шагу назад, его пустая жалеть, накрывает тоска, заберу за друзей, и тогда звук поставим на всю соседей.